Они опять бьют по Севастополю. Это не описать никакими строками. Мой белокаменный город терзают огнем и железом, и тени защитников на бастионах восстают, как прежде. Ты слышишь эхо где-то близ кургана Малахова? Это пульс города, не признающего слова «страх» давно. Отстаивайте же, отстаивайте, отстаивайте! Каких еще оборон вам, истории маятников? Тихо, тихо, это наше море поет. Севастополь, Севастополь. И он парит над страной нерушимым акрополем, рваным слогом, итогом смыслов искания, город уставших богов второго дыхания. И сколько бы ни менялось времен, сколько правителей, он всегда будет чести и славы обителью. Этот город с одной только возможной «В» в названии, с привычной выдержкой смотрит в глаза жгучему пламени. Взгляни, вон корабли на ходовых за Константиновским. Дышат бризом морским с пороха примесью. Он наивен и прост в своем патриотизме. Обращает равнодушных в свою веру, заставляя глядеть через свою призму. Город, в котором всегда время московское, сердцем не меньшим, чем столица Петровская, венчает собой просторы Родины несмолкаемой героической рапсодией. Моя душа и вера, моих муз хранитель, я возвращаюсь. Я буду драться за тебя, город русского кода-носитель.